День работы экскаватора стоит в районе там 15 тысяч рублей в день. Один день. Когда приезжаешь, как раньше, к официалам, тебе говорят, ну, 3 недели будет ремонт стоить. Человек садится, господи, Посчитал, там 150, 200, калькулятор 300, достал. да, тысяч я потеряю. Пока вы будете ремонтировать, у меня уйдет мой экскаваторщик, ну, найдет другую работу, где можно зарабатывать. Вот этот кран Колоссальный. Зумлеон, допустим, но если он день отстоит, он потеряет. Это я сказал просто про простую технику, что там 15 тысяч в день. Этот потеряет в районе 100 тысяч в день. Летом каждый час простой вот этой дорожно-строительной техники стоит сумасшедших денег.